стук. Провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит пока. Пора. И пальто на гвозде, шарф в рукаве и перчатки в карман шепчут подожди до утра, до утра. Но странный стук зовет в дорогу. Может сердце, а может стук в дверь. И когда я обернусь на дороге, я скажу одно лишь слово. Спасибо. Нет, спасибо.